этой игре, может быть, шерифскую, поэтому не против умереть в первую ночь. Мне скоро ехать, я жду, что они меня заберут с минуты на минуту. И у меня будет прекрасный вечер, в отличие от вас. Спасибо. Спасибо, господин. Да, у меня тоже будет хороший камин-аут, буду откровенен, достал красную карту, в этом я тоже откровенен, будьте уверены. Спасибо. Спасибо, господин Хантер. Такая первая, да. Красная. Ну и я бы тогда с красной картой. Игроки номер 1 и 2. Я не знаю, мне не показались это вашими ночными мыслями. Мне показалось, что вы раньше об этом подумали, насчет гей-парада. Явно вы об этом сейчас не думали. Я постоянно думаю об этом сейчас. О гей-параде? Как бы поучаствовал. Не знаю, я с игроком 1 поиграю чуть больше, чем с игроком номер 2. Потому что игрок номер 2 даже не попытался ни о чем поговорить по игроку номер 1. Спасибо. Больше как продолжить стендап ваш? Нет, давайте выставляйте. Вы еще поговорите, еще хочу больше шуток про камин-аут там и так далее. Выставите 2, пусть парни поговорят, может еще что полезное скажут. Очень было информативно. Да, вместе. Придете в парад, правда погода как бы не очень стимулирует к этому. Ну такое, сыграю в 3. Не знаю больше, ну что это такое? Ну второй черный, то понятно, как что с большим делать? Я думаю, просто 1-2 не вместе. Я бы просто поднял и не разбирался, нафиг мне нужно, да? 4. Проверить. Потом будете уходить, что скажете. Значит, я не думаю, что 2 красных игрока, это точно, поэтому я бы их поднял. Я говорю, не 2 красных игрока. А почему не 2 черных? Потому что после первой отстойной речи, второй должен был понимать, что если он еще так скажет, он точно хана. Господин Хантер. От я не зрозумів, що він був должен це розуміти. Виставляю 2. Я думаю, не будемо давати йому шанс переспати з такою промовою, хай поговорить. 3 я не зрозумів, чого з 1 трошки більше. Це теж дитя на канал. Да. Чого трошки більше, а за що грати з 2 взагалі, що трошки більше з першого грати. І не розумієш, за що ви 3 берете. У мене тут може собі 3 мало. Ну от, как-то так. То, що 1-2 разом не чорний, чого. 1 пошутил, вам показали, що це не смішно, тому що у нас тут кожен, хто сидить на 4 сьогодні, другу гру грає, і він показує, як йому не смішно і жарт. Відповідно, для мене жарт теж був не смішний, 1-2 думаю, може бути разом чорним. Або, наприклад, 2-3, або 1-3. А за що ви їх так відмазуєте, не знаю. Ну ви мені показалось більше до червоного. То 4 заграє, 1-2-3, не знаю, хто з них більше, але я думаю, що 3 з цієї тройки найменш підозріли. Грає 4, трошечки 3. Дякую. Для меня ваша речь очень понравилась. Я с вами прям хочу сыграть. Прям вот как вы говорите, так вот я прямо буду играть. Смотрите, игра в 5. Смотрите, мне тоже показалось, что 1-2 могут быть вместе. Он конкретно показывает первый красный, думая, что если он поговорил плохо, мы можем подумать, что он сыграл с первым красным, а он просто вместе с ним черный. И все, это то, что я подумала, когда он уверенно показал, что первый красный. Вот, ощущение вообще было на речи 3, что вообще мафия 1-2-3, но я себя лично на мысли такой словила, но такое вряд ли, конечно. Смотрите, я играю 4-5 уверенно, вот с 3, давайте еще дальше поговорят, если ничего не изменится, можно проверить 4, ну так я же говорю, нет. Когда вы сказали, что 1-2 не вместе черный, я спросила, почему, он тогда показал проверку 4, я тогда еще раз спрашиваю, почему 1-2 не вместе? Типа, блин, очевидно 2 больше черный, чем 1, поняли? А у меня было они вместе черные игроки, а он показывает проверку 4, это плохо? Вы знаете, мне кажется, добрая она вот так вот покупает, что 5, вы так сказали, я буду собирать, она как черная так покупает, ну похоже. Ну смотрите, да, действительно 2 подозрительные, почему? Потому что всегда в функции игрока номер 2 входит как-то оценить игрока номер 1. Он вообще как-то пропустил, был перед ним единица, он поддержал его эту, типа мы в априори должны додумать, что он посчитал его красный. Игрок номер 3 спросил у него, а кто ж 1? Он говорит, да, 1 красный. Но я считаю, что 2, да, слабо поговорил, 1 какой-то стандарт, я не знаю, может быть 1 красный, но 2 подозрительные. Я сыграю 3-4-5, возможно там 1-2 черные. Вы покупаете так вот и 5, мне вот это подозрительно, вы такой хороший, я буду с вами играть, типа, чтобы он все уже отключил черные радары в вашу сторону. Ну это вот мое такое субъективное впечатление. Не боюсь персика, он что-то сидит напряженно думает, сейчас он как скажет, что...
и все поломать. Я думаю, 3-4-5 спокойно можно сыграть по этому кругу. 6 подозреваю, 1-2 там ничего. Отлично, хорошую проверку показывает игрок, который знает эту мафию. Я думаю, что между 1, 2, 4, 7 все черные сидят. Ну, типа 2, 7 черный, короче, а между 1, 4 мав последний. Ну, такое пока подозрительное. 3, 5, 6 мне не подозрительные. Вы тоже не подозрительные, потому что как они поговорить плохо, вы уже точно не сможете поговорить. Нет, стараюсь. Просто четвертый может быть черным, типа, ну, понимая, сколько второй плохо сказал, мог сыграть против своего черного на опережение, понимая, что, ну, как-то... И если вдруг каким чудом второй красный, четвертый очень черный, что он еще... Короче, я думаю, что второй именно черный, седьмой черный, между ними 4 пока мы проверяем. Меня проверяют, но я буду говорить 2-7. А вот там не знаю. Я пока играю 3-6. 10 секунд. Без темпа. Ну, не знаю, я вот расскажу сначала с кем бы я сыграл. Я бы сыграл с игроком на 4. Покриви, лайн пилить вообще не умеет. Потому что мне понравилась реакция на встрече игрока номер 1. Он, когда игрок номер 1 закончил, он отреагировал очень по-красному, мне показалось. Понравилась речь игрока номер 5, она конструктивная. Понравилась речь шестерки, потому что я, в принципе, подхватываю паровозик, но я играю с игроками 4, 5, 6 и 8. Я верю, что игроки номер 1 и 2 могут быть вместе мафии. Я этот факт не отрываю. Вот. И объясните, пожалуйста, как мне пилить. Вот. Я пока больше красные игроки 4, 5, 6 и 8. 7, 3, 2, 1 плохо. Тройка вообще плохо речь свою построил. Он мог просто высказать очень много про игроков номер 1 и 2. И почему ему только единица кажется более красным, а не двойка? Потому что у них у обоих была речь ужасная. Это мне так кажется. Объясните мне, за кого мне голосовать сейчас. Спасибо. Доброе утро, город. С 2 по 6 голосуют в 1. Остальные все голосуют в 2. Это ж не на всю жизнь, господин Конор. Бывает, что там что-то не умеешь. Это ж не на всю жизнь. Смотрите, я все научился. Я играю с игроками более-менее уверенно, с игроками 3, 4, 5, 7. Речь 8 мне вообще не понравилась. Смотрите, третий отказался от 1-2. Нормальная позиция. Четвертый взял только третьего. Он первый предположил, что между 1-2 2 черный. Выставил первого подозрительного. У меня к четвертому претензий нету. Пятый был для меня немножко подозрительным. После того, как шестая, я играю 3-4, 7, я так играю. Шестая говорит, пятый точно красный, а седьмого мне понравилось. Во-первых, за позицию, а во-вторых, то, что вы повторили, мне тоже показалось, что шестая так покупает. А восьмой, мало того, что вообще не позиционно, он ищет типа в седьмом черном, еще и заочно девятого дает красный. У нас деление. 1-2 на голосование, 1-2. Кто голосует против игрока номер 1? Спасибо, 5 голосов. 5 голосов ушло игроку номер 2. Игрок номер 1 30 секунд. Серьезно поговорить, играю 3, 7, 9. Объяснять мне не очень получится. Третий точно красный, потому что седьмой прореагировал на то, что второй, четвертый показал второй черный, он прямо обрадовался, мне показал, что он за красный. Девятый реально за всеми вами следил, он следил за игрой, это было важно. Десятый, в принципе, сыграл нормально, но я решил, точно кто-то сыграю, а дальше уже разберемся, правильно? А четвертый может оказаться черным, все выигрывают, поэтому его можно проверить, правильно? Окажется красным, выгонит на совет, сейчас еще не выгонит. Не поднимешь, я шериф. Я не шучу, я шериф. Спасибо. У вас время, господин Ат. Я считаю, первый играет красным. Но знаете, весь мой опыт мафии за последнее время, это то, как я веду игры в этом, на турниры всяких. Там киевский, если говорят от сердца, от души, как борщ. Киевский приехал, сказал, что он красный, что ему не поверить? Вот. Тем более то, что от персика очень странные предъявы. Короткие речи, это же именно ваш конек. А вы именно вяжете 2-7. Если считаете, что седьмой подозрительный, я попросил проверку на 7, и вы именно вяжете 2-7, это очень странно. Я не знаю, я попросил проверку на 7, я бы между 7-8 проверил. Голосование в городе, голосуем в порядке 2-1. Порядок голосования изменился. 2, потом 1. Кто голосует против игрока номер 2? Спасибо, это 5 голосов. 5 голосов ушли игроку номер 1. Кто голосует за то, чтобы оба игрока покинули стол? Спасибо, голосов нет. В городе наступает ночь. Просто прижите ладони к ушам.
Да, кого вы проверили? 8. Я не верю. Я думаю, 8 подозрительных игрок. Смотрите. Чё, в натуре красный, что ли? А 7-й в натуре черный. Да, кстати. Смотрите, мне не понравилась речь 10, объясню почему. Он сыграл 3, 4, 5, 7, я игрок красный, то есть у него мафия 1, 2, 8, 9. Вы шериф, он проверенный красный, все, 10, как бы, тапки вам. Все. Я голосовала сейчас 10. Да не важно, что вы убили. Ну и убили меня, ну окей. Ок. Лучший ход. 4, 7, 9. Вы же проверены красный, правильно? Вы думаете, ну окей, хорошо. Если думаете 7 черные, тогда получается 1 красный, 2 красный, который играл с ним, правильно? А 4 черные. Вставляете 7 на голосование. Я вас попросил проверить за то, что вы сыграли выкинули 6-го игрока, вы сыграли 3-4-5, да, если не ошибаюсь, вы выкинули на 6-го игрока, очень странно. Я бы проверил на следующую ночь, если вы действительно шериф с 8 красным, просто обычно, когда говорят я шериф, я не шучу, обычно они шутят. Типа говорят так, что... Ну, видимо, это симбиоз двух стилей. Я бы проверил на 4-го игрока, но так как по этим меткам, если вы умрете, 4-й красный, допустим. Не, вы красный, если что, скажете, кого выгонять, но это мы посмотрим. Я тоже как бы говорить могу, окрасниться могу, если что, какие-то аргументы, там, тыры-пыры. Вот. Но если персик проверен красный, это хорошо, то есть именно то, что он въехал в меня, подозревание в 7 не подходило. Именно то, что 4-й выставил 1, 5-й активировал голосование в 2, очень странно. Купил 1-2, когда закрывают 9-10, когда Лайм, кстати, еще говорит, я не умею уже пилить, недавно сломал, короче, на этой неделе даже, по-моему. У вас время без конфантов. Да, если у вас 4 окажется черным, 5 вместе с ним, да? Потому что 5 заиграл с 4-кой единственно уверенно между 1, 2, 3, 4, с 3-кой чуть-чуть совсем. И тогда должна быть 10 вместе с 7-кой, потому что он заиграл 3, 4, 7. Где, по вашему мнению, 2 черных игрока, правильно понимаю? Ну, подозрительная 4-ка для вас. У персика же абсолютно противоположная позиция была на нулевке, и игрок под номер 1 подтверждает. Игрок номер 9, вы неправильно услышали, я не сказал, что играю с 1 и 2, где для меня 1 больше красный. Я сказал, что для меня просто 1 больше красный, чем двойка. Я не заиграл ни с одним, ни со вторым. 10 секунд. Оставляю игрока под номером 7. Выставляем. Спасибо. Без контроля. Выставляю 2. Ну, все идет к тому, что мафия где-то 2-7-10. Смотрите, я выбрал слабо 2, я думаю, это точно черный. Ну, очень черный игрок, капец. Первый скрывается шерифом, второй говорит, но я думаю, первый красный. То есть вы поняли, как бы он не рассматривает, у него не хватает уже времени подумать, что первый там шерифом скрылся, он просто продолжает говорить то, что говорил по нулевому кругу, что первый красный. Сейчас у него мысли нет, зачем он говорит, что 10-й там сломал, к чему эта информация. Мыслей своих нет. Просто на лицо взгляните. Короче, как он нашел первого красного, все, второй черный. Я думаю, второй черный, я бы его проверил. Я бы не выгонял бы с ним, мне кажется, второй намного сильнее, чем 7-й. Я уже начал думать, что вы красный, когда вы поиграли 3-7-9, объясню почему, я тоже так примерно думал, как и выше 3-7-9 красный. Вот. Подстрел добрый, это, конечно, подарок. Поэтому я думаю, 2-7-10. Я бы проверил 7 для персика. Проверить. Ну, если вы меня подозреваете, проверьте меня. Я буду выгонять 2-7-10. У вас время без конфантов. А вы скрываться будете? Нет? Просто у вас проблема. Может быть, захотел усидеть. Що я думаю? Коротше, я думаю, що якщо ви думаєте, що 7 чорних і 9 ви не підозрюєте, тоді 2, 4, 10, 7 і там сидить тройка мав. Тоді все просто. Між 2 і 4 точно сидить мав навряд чи не разом, хоча може, ну навряд чи. 7 нервує, не вскривається і його зараз, походу, заголосують. Ну а 10 у нас залишається. Або ви, наприклад, по 9-му помиляєте. Тройку поки наче як не готова атакувати. Коротше, мені поки мало, я проголосував між 24 і 7. Наприклад, 24 по черзі, а 7 хай би щось ще. Ну або 7 одразу заголосувати, потім розібратися, хто з них червоний. Поки так, дякую. Спасибо.
спасибо беспинком. Совершенно черная речь. Е4 хочет выгнать 2, говорит оставить 7, а вы предлагаете голосование между 2 и 4. Очень черный игрок номер 5. Послушайте мои аргументы. Во-первых, 2 должен был слышать, что 10, закрывая круг, сказал, что я играю 2, 4, 7. Он назвал меня красным, сказал 8 черным. Поэтому от двойки шло выставление только в 10. Потому что 10 акцентированно, закрывая круг, сказал, что я красный игрок. Значит, вы ему прощаете то, что он меня заиграл. Так почему нет выставления 10? Дальше. Второй момент. Я думаю, 4 красный, потому что в паре 2-7, если бы он был черный, ему выгоднее было выгнать все-таки меня. Это легче. Он смещает акценты на 2, он считает, что ведет себя как красный игрок. 5 сейчас, предлагая выгнать 2-4, я считаю, что он черный. Когда 4 говорит, что давайте выгоним 2, 7 оставим. Говорит, между 2-4 голосования, 7 пусть посидит пока. То бишь у него 4 совпала позиция, он тоже говорит, 7 пусть посидит. А между 2, 4, 4, говорит, 7 пусть посидит, 2 выгоним. А он говорит, 4 черные. Короче, давайте подытожим, что мы имеем. Я думаю, как вы сказали, 3-9 тоже красные. И, ну, как бы, пятый для меня краснее остальных. Я не уверен в пятом, меньше, но краснее для меня остальных, как я думаю. Хочу проверки четверка. Я независимо от цвета четверка буду гонять 2-7, правильно? Вы согласны? Просто четвертый, если он красный, жалко, пусть поищет. То есть он черный, и второго это не окрасить, все равно второго думал, правильно? Нет, ну выкивайте, это я свои пока мысли рассказываю. Пока я плюс-минус думал, что типа между 2, 4, 7, 10 остановиться в консерваторе. Можно попробовать, если вы уверены в 3-9, просто проверить пятого, дойти его красным, тогда просто на 4 голосования забрать его 2, 4, 7, 9. 7-10 в смысле. Ну как вариант, подумайте, короче. Что? Вы шериф? Вы красный. Я ему шрифт показываю, я шрифт, да. 10 секунд. От 8 чего могу ожидать. Третье замечание беспинком. Ну, короче, я брал сумку куда-то между 2 и 7, подумал. Ну, вообще, не важно, я все равно буду голосовать другой. А четверка мне нужна, чтобы если он красный, его не выиграть. Ну, странно, что между 2 и 7, я так понимаю, они друг против друга играют. Ну, мне почему-то странно, почему кто-то из них. Они вдвоем мафии, если они играют друг против друга. Вот мне, ну, я играю с игроком номер 1, играю с игроком номер 8. Не играю с игроком номер 7, мне его речь не понравилась на этом круге. И доверюсь игроку номер 8 по поводу игрока номер 3, что это больше красный игрок. Хотя на этом кругу мне показалось, что он плохо погладил. Понравилась речь пятерки, не понравилась речь четверки. Мне как-то... это так чисто эмоционально, и, честно говоря, то количество информации, которое каждый из нас выдает, я с трудом запоминаю. Что? Ну, мне больше в черную сторону. Я не знаю. Ну, вот если следует логике, что 1 это красный игрок, 8 красный игрок, 7 двое играют против друга. Для меня больше черный игрок 7, соответственно, для меня больше красный игрок двойка. Тройка красный после игрока номер 8. Остается 4, 5, 10. Ну, причем пятерка хорошо говорит, поэтому... Выставляю 2 на голосование. Следуя логике, я вообще не понимаю претензии ко мне. Проверка от первого игрока 8-го была не просто так, понимаете? Я подозревал очень 8-го игрока. И первый, наверное, ну если вы там действительно шериф, пошел его не просто так проверять, наверное, за позицию. Я сыграл, напомню, 3, 4, 5-го я взял по 6 и 7-й. 4-й говорит, 10, подозреваю 10. 5-й вообще такую трешовую речь говорит. Ну, типа, я тогда 7-го, ну, типа, 5-й отправляет атаку в меня, от этого у меня 7-й чуть-чуть покраснее, потому что он начал подозревать 5-го. За что вы в меня атаку отправляете? Я вообще не понимаю. Я ошибся, да, я ошибся. Возможно, 7 черный. Возможно, то, что вы говорили, 2-7. Возможно. Но если бы я был черный, я, наверное, бы не сыграл 6, ну, против 6-й, понимаете? Ставим 7 на голосование, сейчас мы снимаем 7. Я подумаю, нужно ли мне проверка пятого или все-таки что-то делать. Что это? 7, 7, 7, 7. Все голосуют, дружно 7. Никакого голосования 2, спасибо. Голосование в городе, голосуем в порядке 7-2. 7-2. Кто голосует в порядке? Спасибо, это 8 голосов, последняя школа беспинкома. Ну, еще одна очень плохая игра от игрока номер 1. Я никогда не понимал, за что вообще его считают топовым игроком, такой мнение.
никогда этого не понимал, я не вижу вообще никаких предпосылок его речи. Вы слышали речь девятку? Завещаю точно черным игрока номер 9. 1-8 красный, 5 не понравился, 7 подозрительный, 3 понравился, 4 не понравился, 5 понравился, 7 подозрительный. Хоть что-то, хоть один аргумент он привел, почему этот понравился, этот не понравился, этот подозрительный. Вы вообще слушаете хоть что-нибудь? Да, ну, игрок 8, ладно, тут от меня что угодно ждать можно, что от вас ждать, я не знаю, вот, если вы красный игрок. 7 красный игрок, 9 завещаю, бетон черный. Вы его речь слышали? Понравился, не понравился, этот черный, этот красный. Вот это вся речь была. Ну, хоть один аргумент он привел. Единственное, что что-то он пытался между 2-7, один черный. Вот это единственная мысль была, что, Хочешь проверить, где я сделал тут что-то один полезное? черный. Пожалуйста. А я еще раз никогда не понимал, почему один считали топовым У игроком. вас время. Господин Конов покидает стол. В городе наступает ночь. Маленькую охоту проходит номер 1, номер 2, номер Смотри, второй проверенный красный. Потому что нужно четвертого, не имея его проверки. Оно немножко не нужно. Просто выиграли 4 и все. То есть 7 точно черный, это больше чем уверен. Ладно, не проверял второго, на самом деле, но он единственный, который сделал правильно. Он показал проверить 2. Она ему нужна, эта проверка, понимаете? Проверенный 2 черный не дает вообще ничего, а 2 проверенных красный не поможет. Проверенный, конечно, 4 черный, да, конечно же, он черный, конечно, выиграли 4. Вот. Плюс он был готов поднимать 1-2, конфликт 1-2 он развивал. Этого прям нормально так говорил. Выиграли 4, выиграли до 10-го. 9, думаю, красный. Думаю, ну, если есть мах, то может 5. Девятый ничего. Он больше не проверял. 4 проверил черный, да. Сначала проверил 7 черный, потом 4 проверил черный. Ладно, не проверил 7. Это забавляет смотреть на него. 8 проверил красный, 4 проверил черный. Я думаю, что второй красный. И 9 красный. Спасибо. Выставляю игрока под номером 4. Нет. Ну, я думаю, что если Семерков ходил черным, и он так жестко въехал в игрока под номером 9, я думаю, вряд ли тут действовал от антилогики, замазав своего черного игрока, задавив его при 8, да, при 9, извиняюсь. Поэтому, думаю, 9 красный игрок. Голосуем 4-го. Я красный. Но я буду опираться на мнение игрока номер 8, соответственно. Игрок под номером 1 думает, что двойка красный. Тогда игрок номер 5 и 10 по очереди, в любом порядке. Соответственно, только на ваше мнение. Какой красная проверка. Спасибо. Ладно, спасибо. Ну що, я послухав. Двойка мені сподобалося, як зреагував. Коли показали, що двойка перевірена червоним, він одразу показав виходить 4. Для мене це було по червоному. Я буду з вами говорити. От я думаю, що 7 не настільки тупий, щоб от не мати якоїсь логіки. На нулі він хвалить мене і читає 6. Хоча у 6 точно така сама позиція, як у мене. А моя позиція, що там сидить 2 маха. На той момент це було 1-2 і можливо навіть 3. Я сказав, що там можливо сидить 3 маха. І за щось він мене хвалить, можливо я помиляюсь, але за щось 6 чіпляє. Можливо він мене не слухав, послухав 6, яка сказала там 3 маха. До чого я приходжу? Хто такий 3? Якщо 2, я знаходжу зараз червоний, в 10 ми можемо помилятися. І у мене 3 сидить маха, який сказав, що трошки більше 9 червоний. Ну я вас не атакую. Зараз я вас не атакую. Зараз я говорю взагалі тільки з 8. Того, ну це я думаю наперед, може мене це застрелять. Це теж щось дасть. Все выставлено. Только на 4. Блин. Ну просто реакция второго, сами понимаете, что типа ну если он черный, он знает, что он не проверенный красным, будет пока. Ну то есть это его не коснет. Я тоже мне второй не сильно подозрительный на самом деле.
Будьте здоровы, господин Ильич. Не знаю, мне 3-го, 9-го понятно. Ну, посмотрим. Я тоже думаю, что скорее просто надо 10-го выбирать. Потому что, смотрите. Вы просто все против меня сыграли, хотя по факту я единственный выкинул черного 4-го и назвал красную 6-ю красную. Ну, типа. Я прописывал еще 9-го, я не знаю, мне хотя бы последовательно, не может мат, но все, что он говорит, я хотя бы последовательно, я понимал, почему эти сюда называют. Свое имя, господин Кофе. Ну, я, помните, если на прошлом кругу говорил, что кто для меня остается, 4-ка, я объяснил, почему 4-ка для меня остается. То есть еще до проверки я как бы подозревал, говорил, что 4-ка сейчас голосовой не дал. Вот, я вот обратил внимание, что 5-ка нервничал, когда уже все остальные говорили, вы как-то руки держали, ну, мне показалось, что вы нервничаете. Вот, но тем не менее, вот по итогам двух кругов для меня 4-ка, ну, сейчас голосую против 4-ки, если по-прежнему игра не заканчивается, то остается 10-ка. Хотя не исключаю, что 5-ка. Ну, 3-ка мне... Игра не заканчивается. Если... ну да, 9, если... Да, все правильно. Ну, сейчас пока против 4-ки. Спасибо. Господин Лагин. Смотрите, о своем версии. 4-й игрок, когда открывал прошлый круг, он сказал, что черные игроки 7-10-2. Понимаете? И я обращался к игрокам, я сыграл с игроками, напомню, 3, 4, 5-го я взял по 6-му и 7-м. И они отправляют и 3-й, и 4-й. Они говорят, что я подозрительный игрок. Понимаете или нет? Дальше. 5-й игрок только что перепутал речь. Во-первых, 7-й не облизывал его. Он сказал, что он 5-го взял. Из-за того, что 6-я подозрительная для 7-го назвала 5-го красным, и она его подтягивает. И только поэтому 7-й берет 5-го игрока. Заметь, из всех игроков 5-й снимает с меня подозрение и говорит, что скорее всего 3 черный. 5-й может быть подозрительный, не я. Между 5-7 был мал. Давайте играть с той логики, что 7 может быть красным. Он назвал 9 черных. Господин Ар. 4 на голосование. Не знаю, я вот думаю насчет цвета 7-го. 7-й в принципе. Ну, то есть, я его черным особо больше сказал, что он точно черный, я не знаю, какого цвета. Он красный стал, разорался, типа, стал противец 9 зачем-то, когда все говорят 9-й красный. Может быть, он и красный, поэтому я бы не надеялся на то, чтобы игра закончилась, если 4, 7 и, допустим, 10, если вы хотите снять. Я бы 10-го, на самом деле, сейчас я не сильно подозревал. Он реально помнит, ну, то есть, какие-то хода. Если он объясняет, ну, так, значит, плюс-минус было. Вы красный. Ну, вы активировали, допустим, в 0 меня голосование, вы имеете право получать, грубо говоря, за это. Это странно. Ну, вы выставили 2. 4-е замечание, господин Кофе. Покидаете стол. Я не имел права вас выставить за вашу речь? Уже не важно. Победа Марки. Почему в первой лиге, когда хоть что-то мне баллы нужно, все просто сыплется? Как в паре 2-7 можно было 7 выбрать? Вы больше сейчас спросите. Не знаю, говорится, что его топчиком считаю. 2, я же говорю, 2 выставления 10, не 7 идет. Он 7 выставляет, понятно, 2, 10 его черный. 10 так акцентировано, 7 назвал. Просто все неправильно. Я сказал, попал только во втором. 3, я сыграл 3, 4, 5. Выкинул красный 6, красный 1, показал, что 8 черных. Сорян, братан, ну это... Все. Ну, 1, 2, не стал баланс красный 9. Ну, засылать его просто невозможно было. По нулю это не было Там хуже всех. завелся 33. По нулю это не хуже всех, поверь. Ну, это было просто ужасно, мерзко. Я не понимаю, как нас вообще пускали играть в такие игры. Я вам напомню, что в нуле я сыграл с игроками 3, 7, 9 уверенно. Вы мне все по нулю меня натыкали, заставили попилиться и вскрыться. Я тебя вообще не натыкал. А потом тебя конкретно я выгонял, потому что подозревал, что 2-4 не особо вместе, а он прям очень хочет выгнать 2 и не хочет почему-то выгонять 7. Вот этот вот молодой человек на 4. Благодаря которому все решили играть против 1-2. Ну, поднимем там. Господин Ар. Ну, такой вот experience. Дефолся. Experience. Вообще кайф, пришел, заплатил деньги, первая игра победа, ну, мафы сдались, вторая игра чисто посидел черным, что-то рассказывал, победа 3-3. Эх,
Надо школу мафии проводить, вот в Киеве сделали. Мастер-класс же скоро, да? Какой мастер-класс? Как тебя, все. А, да. Ты придешь? А ты придешь? Я бы, А вы мне заплатите? Господин Кантер. прогуляю. Да, ну что, не знаю. Мне кажется, была вероятность выиграть. Все-таки довести. Ну, 3-9, красные игроки, 8 красная. Спасибо. Блин, это через 5 дней уже? Не, после ухода 4-10 вы могли выиграть. Ну да. Мне кажется, все у мафии было плохо сначала, при 3. Потом при 7 я уже понял, что 2-2 скорее всего будет. Да. Очень вероятно было 2-2. Поэтому как бы, ну, решили не тянуть. Ну, да, блин, 5 мог голосовать 3. Мог голосовать 5. Я думаю, тут конфликт. Персик, я думаю, тут конфликт двух красных, он бы просто так не остался. Ну да. Спасибо. Игрок номер 5. Я вам показував Бакова, що тут сидять два мафа. За це застрілили 6, за це мене там кладять, але непонятно просто хто маф. А ви на мене накричали за те, що я сказав 7 посидить, а 24, мабуть, голосувати треба. За що? Я не зрозумів, вони мене кричали, мене чорний залишив. До 10 я доїжджав тільки тоді, коли від мене 2 кола методично атакує. Я це показував двойки, а двойки це не треба було показувати. А я думаю, що 4 фола не можна получати червоним лицем. Дякую. Игрок номер 7. Игрок номер 5. Будьте последовательны. Вы сказали, или можно 2-4, или просто всем заголосовать. Вы еще ко мне обратились, сказали, вы вскрываетесь, потому что вы сейчас уйдете. Да. У вас там 2 версии было. Так, чтобы вы от меня смещали, не было. Понимаете? Вы 2 версии столкнули. По нулю, я не знаю, сыграл 4. Моя ошибка, я считаю, самая большая, что 6 выкинул. И, кстати, я потом убил. Интересно было, как это вышло. 3-4-5 против 6. Надо было взять 3-4-5-6. Ладно, заиграл 4 черного. А тут 1 черный. Это не такая была плохая позиция, Персик. Но 6 выкинул, это ошибка была. 5 Да. секунд. Субъективно. 3-4, я взял 3-4-5, надо было взять 6, да. У вас время, господин Петр. За вас повело 6 игроков, вы 3 все дали неправильно, после вас показали еще один неправильный ответ. После этого ушли, стали в баланс красным игроком. Серьезно? Ну, я почему-то боюсь владеваться, становиться в баланс. Если мне должно столько сложиться факторов, где я стал в баланс. Вы в первой, второй лиге становитесь каждый раз в баланс, и если стали неправильно, обвиняете другого игрока, потому что сказал не дал румик. Это просто Ты нонсенс. его ж не выгнал. Не выгнали, потому что ваше мнение. Ну ты что, баланс разобрали. Его не выгнали, потому что ваше мнение ничего не значит, потому что ваше баланс ничего не значит. Я думал, что вы угадаете, могли выиграть мафию, я 10-го стал черным. Ну как бы вы возмущались, если бы вы попали в черную? Да. Типа, я думал, что именно третий самый красный, Но он пятом не не был давал уверен, третий аргументов, был девятый. Девятый не давал Ну аргументов. какая разница, блин, те аргументы, Он которые... просто цвета Когда называл. вы становитесь Они хотя бы в баланс, объясните. вы берете на себя ответственность за его цвет, за его игру и так далее. Согласен, Игрок я номер согласен. 9. А? 9. Ой, только... 9. Я, во-первых, я как-то не последил, что у меня 4 замечания, я даже не сообразил, когда их получил, но, видимо, надо следить более внимательно, не только за замечаниями, а еще и за игрой, да. Стареешь. Ну да, старею. Вот. В общем, сорян, игра мне понравилась. Спасибо. Игрок номер 10. Спасибо. Игрок опять прям хороший.